Итак, всем привет. Значит, 99-е. Тазик. Плавают обороты. Сейчас пришел, холодное. Запускаем. Троит и плавают обороты. Когда нагревается, начинает плавать обороты. Сейчас прогреется, покажу. Прогрелась. Видно, как трясет мотор. Значит, греется. Итак, троит двигатель, дергается, пропала мощность. Значит, что? Проверил все датчики, все возможные, что только можно проверить. Форсунки проверил, подсос воздуха, все, что только можно, но начал не с того. Оказалось, парни, что нету компрессии в третьем цилиндре. Первый, второй, четвертый по 11 килограмм, а третий цилиндр с трудом набивает 3 килограмма. Ну все, подкелово ты стань. Давай. И, короче, принято решение. Ну, не принято решение, а выхода нету. Будем снимать голову. Скорее всего, прогорел клапан. Так что я не думаю что-то объяснять или как я буду разбирать, снимать. Думаю, тут все просто. Может, сниму видео, как что отцеплять и здесь. Ну, вроде тут просто, это же девятка, что тут снимать-то. Ладно. Потом покажу, что было на голове. Короче, пацаны, разобрал. Сейчас буду снимать голову. Сейчас все увидим. Сейчас потише музыку сделаю. Итак, сейчас как же это сделать? Оп. Есть. А ну сейчас на паузу нажму. Вот, вытащил, донес. Ну и что требовалось доказать? Третий цилиндр, впускной клапан прогорел. Выпускной, ничего, нормально. Да. Прокладочка тоже уже подустала. Это хорошо. Так что, парни, вот такая, короче, история. Видно-то, я думаю, видно. Видно. Короче, троило, плавали обороты. Заводилось, потом все датчики перепробовал, катушку поменял. Свечи поменял, провода поменял, все поменял. Пропуски зажигания. Вот они, где все ваши пропуски зажигания. Надо было сначала компрессию померить, а я начал выдумывать. Все, клапан под замену. Прокладку тоже под замену. Сейчас еще помою, все почищу. Так что вот где собака зарыта была. Все, всем спасибо. В общем, что, парни. Собрал все до кучи. Ничего не троит, все работает, мотор не трясет, все здорово, обдирает растительная смазка, все здорово, компрессия везде одинаковая, там плюс-минус сотая какая-то. Да, плавали холостые обороты,
троило, трясло, а всему была вина ну, вот это клапан, прогоревший клапан. Вот и все. Так что, может, кому-то помог. Все, всем спасибо.